хотя анонсировано было присутствие и государственной службы по чрезвычайным ситуациям, и представителям Министерства регионального развития и строительства, которые на данный момент главы этих ведомств являются заместителями созданного комиссии по эвакуации, которая Подожди создана в связи с введением режима чрезвычайной ситуации на территории Луганской и Донецкой области, и также режима э, повышенной готовности на территории э, Украины. С нами связалась сотрудница э, пресс-службы ДСНС Мария создана и сказала, что мы нагнетаем ситуацию и причин для эвакуации нет. По этой причине они сегодня не будут присутствовать на пресс-конференции и что они заняты более важными делами. Мы будем говорить о темчасовом порядке, здействовании контроля за оси в транспортных засобів, с долгой линии, зіткнення у межах Донецкой и Луганской областей. Мы знаем, что в этом положении используются многие разные термины, которые не всегда понятны жителям не только подконтрольных территорий украинской власти и не подконтрольных но и нам, волонтерам и международным организациям. В частности, термин, который используется в большинстве документа, это территория антитеррористической операции до сегодня обычный гражданин не может знать, что это за территория и каким образом она обозначена, поскольку любой официальный запрос в Службу безопасности Украины дает ответ, что данная информация является секретной и мы не имеем возможности уточнить. Что касается неконтролируемых территорий, то они определены распоряжением 1085 кабинетов министров, Хотя на данный момент это распоряжение существенно требует обновления, поскольку оно было принято еще 7 ноября, и, конечно, территории за это время изменились существенно. Мы не знаем ни одной эвакуации, которая проводила бы государство или проводили бы чиновники. Люди эвакуируются исключительно силами волонтеров. Сил волонтеров не хватает даже для того, чтобы покрыть одну суду от тех потребностей, которые есть. Государство не помогает нам ничем и никак. Только создает периодической сложности в нашей работе. То есть закон является таким мертвым, покрывается пылью, и эти статьи, которые говорят о бесплатном поселении, они просто не работают, поскольку у человека есть такая, такое право, но при этом куда идти для того, чтобы реализовать свое такое право, он не знает. Но... На сегодняшний день На территории, которую мы называем борную террористами, находится не невывязанный... Вивезли решту 20 установ, де знаходяться ліні, е, 18 літніми людьми, і дві установи з дітьми вивезти на сьогодні неможливо, або не дозволяє е, адміністрація місцева, або це люди зовсім важкі, зовсім м, неспроможні. Переважно це люди, е, які мають дуже глибокий рік. Які або зовсім не пересуваються, або це психохронічні захворювання. Тобто вивезти не дається невозможливо. Таких людей на теперішній день на тих окупованих територіях знаходиться близько 4 тисяч, тобто два будинки інтернати з дітьми, яких не дозволяють вивезти там ну, не дітей, не більше 20. а оце 4 тисячі літніх людей, людей з психохронічним захворюванням, без ног. Всіх один раз на день. Чим чи прийдеться? Ми знаємо, що де, деякі директори домів, будинки перестарілих, шукають будь-які харчі, бо люди вмирають. Ми маємо телефонні дзвінки і нам кажуть, ми були в таборі в німецькому, нас годували три читання. Тепер ми отримуємо харчі один раз на день. А, на цій території знаходяться також люди дуже похилого віку, яким називаємо жертвами нацизму. Це ті, що були в концтаборах фашистських, це примусові робітники. Це є ветерани бойових дій Другої світової війни. А нацизму на окупованій території знаходиться близько 1800 людей. Ті люди, які за вісімдесят 90 дев'яносто і інших. Вони абсолютно неспроможні. Вони позбавлені можливості вистоювати по 6 годин в черзі за харчами, іноді їх виштовхують в черги. Мы имеем выпадки смерти, від а, голоду, но люди добрі. мы не можем допустить, чтобы нас помирали наш громадяни вид голоду в центре города. На территории Луганской области находится а, сейчас семь а, семейных детских домов, детских домов семейного типа, в которых в общей сложности а, около 40 детей. Это дети, которых никто не усыновил, да, семейный детский дом, это дети, которые взяты на воспитание родителями, и а, государство за них платит деньги. Деньги не получил никто, ни одной копейки. А дети Украины денег, к сожалению, не видели. Я объехала эти семьи, поэтому я знаю, о чем я говорю.